Добрый вечер. Я приветствую всех зрителей канала Юлия Киев Поланд. Приглашаю вас провести немного времени со мной вместе у камина. Прежде чем я начну, я хочу поздравить всех католиков с Рождеством. Merry Christmas. Я хочу пожелать вам мира, тепла, уюта, благополучия в вашей семье, любви, взаимопонимания, крепкого здоровья и всего, к чему стремится ваша душа. И найти то, что любите вы, конкретно вы. Где-то то, что вы уже где-то запрятали, может. Найти это и стремиться к этому. Я желаю вам вспомнить ваши мечты и желания, может, детские мечты, то, что вы хотели иметь, добиться, куда вы хотели поехать, что вы хотели научиться. И я вам желаю это осуществить. Веселых свят. Итак, сегодня мы прочтем рассказ из интернета. Но он настолько душевный, хороший. Раз для прочтения в нашей рубрике. Итак, кстати, костюмчик с тему очень прижился у меня в домашней атмосфере. Так что я очень довольна, очень приятный, такой хороший костюм. Я заказывала в тему этот костюм. Кто будет спрашивать? Это штаны и кофта. Муж бережно относился к жене и не разрешал ей носить из магазина больше 3 сумок. В благодарность за это она родила ему сына. Вырастила, воспитала, выучила, вывела в люди. В этом процессе она успела состариться. Седина хной не закрашивалась, морщины от крема не разглаживались, маникюр не делал руки моложе. В воскресенье после обеда муж, чуть помявшись и не глядя в глаза, сказал, что полюбил и уходит в другую жизнь, где много света, музыки и праздника. Ты посмотри, на кого ты стала похожа. Ты давно смотрела на себя в зеркало? Когда последний раз вставала на весы? Про весы было особенно обидно. Она поплакала, потом взяла чистый лист бумаги и написала: «Моя новая жизнь, полная света, музыки и праздника». Список был короткий и состоял из 2 пунктов. Первый – похудеть. Второй – отпраздновать свое освобождение из рабства, каждодневного труда на благо неблагодарного Васьки. Только прожив большую часть жизни, начинаешь понимать, что нельзя откладывать свои желания и мечты на потом. У женщин потом, после замужества, нет. Когда-то она рисовала, мечтала путешествовать, научиться танцевать танго. Вышла замуж и поняла, что муж и танго несовместимы, а путешествия возможны только раз в год, к родителям, в другой город и летом на дачу. И вот теперь она свободна. Хочешь — рисуй, хочешь — танцуй, хочешь — пой, а не хочешь — от одиночества вой. Выть не пришлось. Сразу прискакали принцы на белых конях. Их, наверное, тоже хорошо кормят, но захотелось разносолов с ее стола. Первым в дверь позвонил сосед Сашка. Предложил поменять дверной замок, чтобы паразит Васька такую бабу кинул, не смог вернуться. Вторым объявился друг Васьки, паразита Сенька. Третьим был начальник Сергей Владимирович. Ага. Предложил повышение и отпуск в Сочи. Интересно. Четвертым к финишу прискакал, а точнее приехал Мишка. Друг детства. Первая любовь. Ничего не предложил, кроме воспоминаний. Где же вы были, принцы на белых конях? Вас пока дождешься, успеешь замуж выйти, детей родить, развестись и понять, что вы не нужны. Некогда ей. Столько планов впереди, и все праздничные. Первым делом начала ремонт в квартире. Выкинула вещи из старой жизни. Нечего захламлять новую. Добралась до антресолей.
где нашлась вся ее Васькина жизнь. Чего здесь только не было. Старенькие коньки, выкройки для выпускного платья, школьные тетрадки со стихами о любви. В дальнем углу притаился фотоаппарат «Зенит». Папа подарил на день рождения со словами: «Впереди у тебя, доченька, долгая жизнь, полная чудес, и пусть они останутся с тобой навсегда». Коньки и выкройки выкинула, а фотоаппарат взяла в новую жизнь, где ждали чудеса, за которыми пришлось ездить по стране. Через год она читала план новой жизни, как увлекательную книгу о путешествиях и встречах. За это время он дополнялся идеями, иногда трудно выполнимыми: прыгнуть с парашютом, пройти сплавом по бурной реке, покорить небольшую гору. 101-м пунктом шел Василий, который должен был захлебнуться от досады, что потерял главный приз жизни – жить долго, счастливо и помереть рядом с ней. «Скромнее надо быть», – подумала она и вычеркнула огорченного Ваську из жизни насовсем, даже из плана. Но вдруг подумала: а ведь я должна быть ему благодарна. Ведь если бы он не ушел в свой праздник, то не было бы праздника у меня. Так бы и прожила у него бесплатной домработницей. Поэтому, когда летела с парашютом, кричала: «Вася, спасибо тебе!» Когда пересекала бурные пороги на реке Пишляйке, то в страхе шептала: «Василий, век благодарна буду». Когда стояла на макушке небольшой лысой горы, повторяла как заклинание: «Васька паразит, шо ж ты меня раньше не послал?» Однажды утром женщина проснулась от яркого солнечного безумства за окном. Сквозь шторы пробивались веселые лучи, которые разбудили ее ласковым прикосновением к лицу. Время только 7 утра. Не открывая глаз, она потянулась в постели и подумала: я уже счастлива. Пошла на кухню, сварила чашечку кофе, перенесла себе в постель, открыла еженедельник, где увидела плотный график праздников на целую неделю. Встретиться с подругой, отказать очередному принцу, купить сумочку под сапожки, которая купит в следующем году, позвонить Ваське и поздравить его с годовщиной освобождения от брачных уз и пригласить на открытие своей персональной выставки фотографий, которые она привезла из последнего путешествия. Когда листала еженедельник, выпал первоначальный план новой жизни с 2 пунктами. Первый позабавил. Она нагнулась под кровать и вытянула оттуда весы. Встала. Стрелка пошла резко вниз и замерла на той же цифре, что и год назад. Но это ее не огорчило, то есть не похудела. Ведь главное в жизни женщине не вес, а умение сделать мир вокруг себя праздничным. Наталья Баранова. Спасибо, Наталья Баранова, за такой замечательный рассказ. Я всегда удивлялась и восхищалась людьми, которые умеют написать и описать очень красиво. У каждого, видите, человека есть свои таланты. Если они у вас есть, не прожигайте, а все-таки что-то оставьте после себя. Что я хочу от себя добавить по поводу этого рассказа? Это первое, конечно же, самое главное, наверное, что если муж, допустим, или жена, если смотрит мужчина, захотела уйти, нашла себе, нашла себе другого партнера, муж ушел к другой женщине. В большинстве случаев это освобождение. И нужно так сделать, как героиня этого рассказа. Достать блокнотик, бумажку взять и написать цель, план, вспомнить, о чем вы мечтали, что вы хотели сделать, и пойти и начать это делать. Вы посмотрите, насколько красочнее и лучше станет ваша жизнь. И это правда. Этот рассказ, он описан на реальных событиях. Действительно так в жизни происходит.
Потому что бы с нами ни происходило, есть у нас муж, нету у нас мужа. У нас есть свой записничок, где написаны наши желания, наши хотелки, куда мы хотим поехать. И мы это делаем, осуществляем. Наличие мужчины в нашей жизни не должно менять наших привычек, мы не должны жертвовать своими мечтами, своим развитием ради какого-то, ради мужчины. Если вы хотели научиться вышивать, пожалуйста, не жертвуйте собой, не делайте этого, потому что потом такой мужчина видит, что с вами скучно, а идет к той же женщине там, где праздник, к той женщине, которая себя любит, к той женщине, для которой она важная. Вы понимаете, такие наши хотелки, у каждого они свои. У меня грибы, допустим, у меня елочные игрушки, допустим, да, у меня посуда такая другая, вот, фарфоровая, там даже старинная. Вот я это люблю, да, меня это наполняет энергией, мне это нравится. И тогда эту энергию мы можем дать мужчине своему. Понимаете? Мужчина не только для картинки. Тут, конечно, в этом рассказе мужчина сказал, что выглядит не так, пошел там эти праздник. Конечно, тут они тоже смотрят, но если есть харизма, если женщина дает тепло, энергию, не уставшая от жизни, понимаете, вот, все-таки внешность все равно на второй план. Уже когда живешь долго, внешность идет на второй план. Ты не видишь этой внешности. Ты вот любишь этого человека, вот он немножко поправился, немножко похудел, такой цвет волос, другой цвет волос. Это не влияет на любовь. Понимаете? На любовь влияет плохое отношение этого человека. Если этот человек начнет плохо относиться, все. И начинается вот конец любви и всего остального. Поэтому в новом году, в 2024, я вам желаю вспомнить какие-то свои, может, детские мечты. Вспомнить то, что вы хотели сделать, но еще не сделали. Есть муж, нету мужа. Неважно. Напишите, сделайте что-то для себя. Даже что-то одно в месяц, если вы не привыкли служить себе, а только вот служите семье, детям и всему остальному. Не забывайте себя, девочки. Наполняйтесь. Мы кормим мужчину нашего, кормим всю семью нашей энергией. Если мы уставшие, если мы недовольны, если мы несчастливы, грустные, нам нечем этого мужчину подпитать, нечем смотивировать, понимаете? И все остальное. Поэтому я очень вам желаю найти себя, полюбить себя, даже несмотря на то, какой у вас вес. Хотите похудеть, хотите поправиться, это все не важно. Я очень вам желаю начать исполнять свои маленькие желания, мечты для себя. Пожалуйста, пропишите, что вы хотите, и начните делать для себя. Даже вот выпить чашечку кофе где-то в парке, сделайте, даже что-то такое сделайте. Сделайте себе, значит, кофе в термос, подъедьте в парк, сядьте на лавочку, возьмите книжечку вашу любимую. Вот сделайте что-то для себя, то, что вы любите, книжечку вашу любимую, и выпейте это кофе. Хотели в какой-то ресторан сходить, но как бы, не с кем, некогда, нет. Идите для себя, сделайте что-то для себя. Поедьте куда-то, сходите в какой-то театр, музей. У каждого есть хобби, вспомните. Не только все кружится вокруг вот служению взрослому мужчине, который сам, по сути, сам иногда может себе приготовить еду и приготовить для семьи. Сам иногда может пойти за покупками, а ты в это время, я не говорю даже ногти, я считаю, что это нормально, ухаживать за собой, ногти и все остальное, это нормально. Я говорю о чем-то дополнительном, то, что согреет вашу душу. Понимаете? То, что вас энергией, понимаете? На выставку картин, если вы любите. Понимаете? Пойдите на завод, где делают вот такие игрушки стеклянные. В соседний город. Не знаю, в хлебобулочную, где пекут хлеб. Очень можно найти, можно. Сделайте что-то для себя. Сделайте. Медитации начните делать. Но наполняйте себя. Будете наполнять себя,
И вот эта энергия, она распространится на всех. Нужно это делать. Нужно иногда уметь побыть одному, может закрыться даже в своей каморке где-то, чтобы набраться этой энергии и перейти с новыми силами, уже украшать мир. Я вам желаю всего самого хорошего в новом году. И запомните, если Вася пришел, это еще не значит, кому повезло. Хорошо? Никогда не вешаем нос, не опускаем руки. Все в жизни происходит так, как надо на данный момент. Я вас люблю. Пока-пока. Пишите свои истории на email shumpoland@gmail.com.